Всем привет, с вами канал Карл Анастасия. Са. Сегодня я снимаю новинки. Блин, вот я уже второй раз переснимала влог с Васи, и я на все равно YouTube его не принял. Я больше не знаю, сколько его снимать, но... Так, начнем с новинок сегодняшних, которые я купила сегодня. Это вот такие вот палетки. Давай. Вот такие вот на резинках красивые. Вот, красивые. Они еще больше но не все равно красивые. Потом вот такие вот носки под эти сандалики. Сердечко вот, мы сегодня красиво. Потом я купила сегодня вот такую шапку вязаную с такими блестушками, она бежевая. Ну, классная такая. Буду ее тоже давать ее. А потом... То, что купил только сегодня, это для умывания лайки палочки. И вот. Потом два пандерса. А два лобы Первый. Зираку тройка. И второй. Первый тройка. Так. Потом я еще позавчера покупала вот такую вот прищепочку. И вот такая цепочка с божьей коробкой, Campbell's Baby. Прикольная. Вот. Потом я купила такую малышню снизу позавчера. Малыш. Первая, вторая, день. Вот такой мишка например, почти. Вот. И потом я сделала вот такую личное молочко Это просто моя новинка, вот я сделала. Еще вам вот сказать, я бы сделала канал канала Передал Реберн. Вот наделала молочко вот такое, у меня такая же бутонечка У меня такая же, просто такой же высокий. Вот, тут она так и будет протекать, а если тогда с не будет, это такая крышка Вот, я ее сделала с помощью горошки и воды. Вот конечно, буду сказать цвет молока, но вообще белый. А потом где-то через час, а где-то через час оседает голос, но если опять же молоко, то он опять с вами вот. вот. в общем, это были все наши за на три дня. много ставьте пальцы вверх. Ставьте пальчики вверх, Пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии. Всем пока-пока. Это было небольшое видео. Всем пока.